Кальма – это решение для кормления, позволяющее малышу пользоваться уже имеющимися навыками сосания и таким образом продлевать грудное вскармливание. Переход от груди в бутылочки, и что особенно важно обратно, еще никогда не был таким легким. Стежное молоко может легко и безопасно храниться в бутылочке. Соска поставляется в одном размере. И может использоваться в течение всего периода грудного вскармливания. Многофункциональная крышка преотвращает загрязнение стежного молока и соски. Как при грудном вскармливании, молоко течет из бутылочки только тогда, когда создан вакуум. Кальма состоит из трех частей, которые легко собирать и мыть. Молоко поступает через центр основной части. Встроенная система контроля воздушного потока обеспечивает равномерное распределение давления. Молоко течет через это небольшое отверстие, что предотвращает перелив. В итоге оно попадает к малышу через мягкую силиконовую соску, позволяя ему выбрать собственный ритм кормления. Благодаря кальма, Переход от груди к бутылочке обратно еще никогда не был таким легким.